Всем привет! Сегодня я покажу свой плакат Монстер Хай. Здесь я написала большими буквами Монстер Хай. Здесь я написала немножечко в песенке Монстер Хай. Ну вот. Здесь я наклеила паутинку, вырезала из журнала. Здесь у меня наклеены клео две подписаны наклеенные сердечки. Здесь у меня хани Здесь черепочек монстр хай. Здесь у меня Элизабет. Здесь авиатротер. Попозже я покажу ее поподробнее. Здесь Дракулаура. Клод. Диус. Клодин. Значок Клодин. Клодин. Я написала Диус, парень Клео. И вот. Я написала парень Дракулауры. И брат Клодин. Тут я наклеила черепочек. я вырезала ее, ее из журнала. У нее вот такое лицо, такие замечательные глаза. Как вы заметили, у нее есть крылья. И задняя часть у нее как у кобылы или как у кентавра. Такая необычная монстряшка. И самое интересное, я сделала по нее книжку. Здесь я написала авиатрот. Вот черепочек. У першої странички написано авіатрота. Якщо вам кортить образити кентавр, скажіть йому, а можна на тобі проїхатися верхи? Я написала химер на суміш і тут нажила такий черепочок. Я вирізала із журналу таку штуку, там історія. Тут я написала, мене звинуватили у тому, що я оперта». як. Какие-то четыре ноги норме, Чье имя я не, ху... не могу угадать. Дальше я написала, вот химерный и авиатрота. И наклеила черепочек. И у меня книжечка эта приклеенная, не отдирается. Одна сторона не приклеенная. Я сначала хотела приклеить вот так вот. Потом передумала и подумала, что это будет принимать много места. Вот так плакат выглядит сверху. Я обязательно его куда-то повешу.